6 жовтня у людей з обмеженими можливостями було справжнє свято. Атом інвестбут за кошти Східного гірничого збагачувального комбінату побудував пандус біля палацу культури, щоб вони могли потрапити на концерти в палац на інвалідній колясці. Артем Колінько долучив до цієї благодійної справи багатьох людей, і ось робота завершена. У нас сьогодні очень світливі замечательний день. вообще долгожданное это событие у нас. Мы, насколько я помню, года три назад обратились на Возок с просьбой. А почему на ВАЗГОК? Потому что, ну, согласно законодательству, доступность объектов и будивель должен забеспечивать властник будивли. Поскольку у нас ДК, я так понимаю, на балансе Возока стоит, и, соответственно, мы просили ВАЗГОК, чтобы он обеспечил людям на колясках доступ на посещение концертов и других мероприятий. И вот почти сегодня вот они уже завершили. Конечно, не в простое время это все попало, и в стране тяжело. Но то есть хочется поблагодарить ВАЗОК в лице Сорокина Александра Геннадьевича. Также спасибо архитектора Олега, я тоже с ним встречался, мы с ним обсуждали проекты. Овчаров Николай Иванович тоже большое спасибо участвовал в этом. И еще благодарность нашему местному комитету доступности. Мы тоже, в том числе главный архитектор Лариса Афанасьевна Полякова, которая тоже приложила усилия и письма писали. И мэром тоже, и предыдущим, и теперешним, они все потихоньку, по чуть-чуть участвовали в этом событии. И также вот хочу поблагодарить директора ДК Казишкурта Леонида Николаевича за поддержку. И тоже без его как бы желания тоже бы это э, не смогло все тоже быть. Почему пантус именно здесь сделан? Потому что, как вы знаете, внутри ДК есть еще 4 ступеньки, и технически там невозможно было сделать пантус который бы удовлетворял всем техническим требованиям, потому что есть определенные нормативы, угол уклона, и если это все соблюдать, пандус там получился бы очень длинный, его там ну, негде теоретически разместить. Также проектом предусмотрена санитарная комната, где оборудован туалет, умывальник, и еще планируется тоже сделать специальные места в зале, где люди будут ну, как бы никому не мешать и спокойно располагаться в зале. Ну, смотрите, на данный момент, чтобы вот таких активных, ну, человек 10-15, тех, кто постоянно ездит на колясках, ну, я думаю, просто многие сидят дома. И сейчас вот, как только они узнают об этой новости, я думаю, еще народ все-таки подтянется, да, потому что многие не имели возможности сюда приехать, или технической. То есть я, в принципе, когда не было пантуса, ехал, у меня была легкая коляска, я просил людей, меня заносили на ней. Ну, видите, они все как бы хотят, чтобы такую помощь как бы. И, ну, не у всех есть возможность, есть тяжелые коляски, например, вот я на электроколяске перемещаюсь. Ее поднять, в принципе, ну, практически невозможно. Она 150 кг вместе со мной весит. А сейчас спокойно я абсолютно самостоятельно, без всякой посторонней помощи, смогу видвидовать всякие заходы. Также хочется побажать, чтобы у нас чаще проездили разные интересные люди и концерты были бы. Это как бы, ну, говорит о том, что город живет, и помимо работы у людей есть еще какое-то занятие немножко культурное, отдохнуть, как бы духовно обогатиться, так сказать. Я хотел еще добавить, что очень приятно, что как бы у нас выборы на носу, и это все мероприятие проходит без всяких там громких политических, э, политических там от партий и вот это. То есть это э, долгая систематическая работа, в принципе, так оно и должно проводиться, а не так, что вот когда выборы, оп, что-то там сделали. Вот это как бы уже показатель о том что ну, не все так плохо в нашей стране. Есть люди, которые готовы делать хорошие дела не за какие-то там политические баллы или а просто как, ну, как, как и должно быть. На совесть, да, и по-человечески, по, -человечески. по -человечески, да. это очень приятно. А давно вообще были во Дворце культуры? Давно, очень, даже не помню уже, что там внутри, угу. и как. Отже, всі, хто давно не був у палаці культури, саме через обмежені фізичні можливості, тепер зможуть регулярно відвідувати концерти та свята. А чи треба говорити, як це важливо для хворої людини?